Это случилось жарким летним утром, когда горы дышали теплым ветром, а воздух был пропитан запахом смолы и пыли. Солнце только поднималось над вершинами, окрашивая облака в розовое золото. На отдаленной военной базе, затерянной среди хребтов, солдаты собирались на утреннее построение. Пыль под сапогами поднималась легкими вихрями, комары лениво кружились над головами. А где-то вдалеке гудел дизельный генератор. Все шло как обычно. Короткие команды, хлопки ладоней по ремням, короткие шутки перед началом дня. Никто не ожидал, что именно это утро изменит что-то в жизни целой роты. Когда сержант крикнул «По местам!», из-под старого грузовика, стоявшего у склада, выскользнуло что-то маленькое и дрожащее. Солдаты обернулись. Между колесами показалась мордочка. Грязная, слипшаяся шерсть, огромные желтые глаза, полные настороженности. Это был котенок, вероятно, забредший из ближайшего поселка или с какого-то заброшенного хутора. Шаг за шагом он вышел на солнце, прищурился и с тихим мяуканьем остановился прямо перед строем. Сначала все только переглянулись. «Гляди-ка, живой!» — сказал кто-то. «Бедняга, видно, давно один», — пробормотал рядовой Левин, молодой парень с открытым лицом и добрыми глазами. Он медленно опустился на корточки и протянул ладонь. Котенок чуть попятился, но потом, словно решив рискнуть, осторожно подошел. Левин достал из кармана кусочек хлеба, размочил его в кружке с водой и подвинул ближе. Котенок сначала понюхал, потом принялся жадно есть. Солдаты засмеялись, глядя на это. «Ну что, товарищ командир, оставим новобранца?» — пошутил кто-то из старших. Командир базы, капитан Яров, человек суровый, но не без чувства юмора, махнул рукой. «Пусть живет. Все равно крыс у нас больше, чем пайков». Так котенок остался. Его назвали Барсиком, в честь знаменитого военного кота, о котором кто-то читал в старом журнале. Барсик быстро привык к людям. Уже на следующее утро, когда солдаты строились под палящим солнцем, он сидел рядом с ними, вытянув хвост и внимательно глядя на командира. Когда раздавалась команда «Смирно!», он замирал, словно понимал каждое слово. Смех разносился по плацу, но в этом смехе не было насмешки, только радость и удивление. Барсик стал частью их маленького мира. Он бегал за солдатами, когда они маршировали по пыльным дорогам, сидел у сапог, когда те чистили оружие, терпеливо ждал возле кухни, пока ему не подбросят кусочек тушенки. Днем он прятался в тени под радиовышкой, а вечером любил забираться на крышу казармы и наблюдать, как солнце медленно опускается за горы. Иногда Левин поднимался к нему, садился рядом и тихо говорил: «Эх, Барсик, вот бы ты знал, как иногда хочется домой». Кот отвечал тихим мурлыканьем, словно понимал каждое слово. Так шло все лето. База жила своим ритмом: тревоги, учения, жара, пыль и редкие письма из дома. Барсик стал своего рода талисманом, символом спокойствия и удачи. Когда кто-то возвращался с задания, первым делом искал глазами кота. Если Барсик встречал, значит, все будет хорошо. Однажды в базу приехала комиссия из штаба. Чиновники в выглаженной форме, с холодными взглядами проходили по рядам. Барсик сидел в тени, наблюдая. Когда они подошли к командиру, кот вдруг встал и подошел прямо к ногам одного из генералов. Тот опешил, а потом засмеялся. «Так вот он, ваш легендарный солдат!» Командир ответил серьезно. «Он и правда солдат, товарищ генерал. Дисциплинирование некоторых людей». Все засмеялись, но с тех пор история о военном коте стала ходить по округе. К концу лета жара стояла невыносимая. Воздух дрожал над дорогой, металл машин обжигал пальцы, даже собаки не лаяли, спасаясь в тени. В один из таких дней, ближе к вечеру, когда база готовилась ко сну, случилось то, что никто не ожидал. С дальних гор донесся глухой грохот, как будто небо раскололось. Через секунду последовал взрыв. Земля дрогнула, волна горячего воздуха пронеслась над плацем. Одна из старых построек рухнула, под ней оказался рядовой Левин. Пыль поднялась стеной, крики, беготня, сигналы тревоги — все смешалось. Командир орал приказы, но видимость была почти нулевая. Вдруг среди этого хаоса послышалось пронзительное мяуканье. Барсик, вскочив с крыши, стрелой кинулся в сторону склада. Никто не успел его остановить. «Барсик, назад!» — кричали солдаты. Но кот уже исчез в дыму.
Секунды тянулись как вечность. Когда пыль немного рассеялась, кто-то заметил движение. Два ярких глаза сверкнули из-под обломков. Барсик царапал доски, рычал и шипел, словно зверь, который решил сразиться с самой смертью. Солдаты бросились к нему. Они начали разгребать завалы, и вскоре под ними нашли Левина. Без сознания, но живого. Барсик стоял рядом, лапы у него были в крови, шерсть покрыта пылью. Он не отходил от Левина, пока его не вынесли на носилках. Той ночью никто не спал. Барсика перевязали, помыли, накормили. Командир долго молчал, потом тихо сказал: «Этот кот заслужил награду». На следующий день ему сшили маленькую нашивку, зеленую, с вышитым отпечатком лапы и словом «солдат». Барсик гордо носил ее, прикрепленную к старому ошейнику. Теперь каждое построение начиналось с того, что кот выходил на плац и садился рядом с командирами. Он не мяукал, не отвлекался, просто сидел, будто знал, что его место среди них. Лето подходило к концу. Горы стали золотыми от солнца. Ветер приносил запах сухих трав. База готовилась к смене сезона. Барсик стал немного спокойнее, больше спал, но каждый день выходил встречать рассвет вместе с Левиным. Они сидели у флагштока, и Левин, потягивая утренний чай, говорил: «Знаешь, Барс, я думал, что армия — это про оружие и приказы, а оказалось про дружбу». Кот закрывал глаза и тихо мурлыкал, будто соглашаясь. Годы шли. Солдаты менялись, приходили новые. Уходили старые. Командир Яров ушел на пенсию, Левин стал сержантом. А Барсик стал легендой. Говорили, что если к нему прикоснуться перед дежурством, день пройдет без происшествий. Когда ему построили маленький деревянный домик возле флагштока, все лично помогали. Кто доску принесет, кто гвозди. Домик покрасили в зеленый цвет, повесили маленькую табличку: «Барсик. Служит с 20-го года». Каждое утро, когда звучал гимн, кот выходил, садился рядом и внимательно смотрел на поднимающийся флаг. Он не двигался, только уши слегка шевелились от ветра. Когда солдаты маршировали мимо, кто-то всегда шептал: «Смотри, он опять по стойке, смирно». Со временем Барсик стал стар, глаза его потускнели, шаг стал медленным. Но даже тогда он не покидал свой пост. Летом, когда солнце палило немилосердно, он прятался в тени, но стоило прозвучать утреннему сигналу, он выходил и садился, как всегда, ровно, гордо, с поднятой головой. Когда Левин однажды уехал в отпуск, он долго стоял у ворот, глядя, как машина уезжает. Потом вернулся к домику и лег на порог, будто знал, что верный друг обязательно вернется. Когда Левин действительно вернулся через месяц, Барсик вышел ему навстречу. Медленно, но с тем же блеском в глазах. Они долго сидели рядом на скамейке, пока солнце садилось за горы. Кот тихо мурлыкал, а Левин гладил его по шерсти и шептал: «Ну вот, старина, снова вместе». Так проходили их дни. Теплые, солнечные, наполненные спокойствием и памятью. Лето в горах длилось долго, но все имеет свой конец. Когда Барсика не стало, весь гарнизон вышел проводить его. Под звуки тихой трубы его похоронили у флагштока, где он когда-то сидел. На могиле поставили камень с надписью «Барсик». Солдат, верный друг. И каждое лето, когда над базой поднимается жара и цикады поют свои песни, кажется, что где-то рядом снова слышно легкое мурлыканье, и по плацу идет тень маленького кота, который навсегда остался среди своих.